работе Kia Sportage, 15 год. Будем скрывать, дефектовать двигатель. Двигатель разобран, пройдемся по дефектовке. По блоку у нас пострадал 4-й цилиндр, очень глубокие задиры. По поршням также наблюдается сильный износ по 4-му цилиндру. Юбка очень сильно задрана. Кольца во всех поршнях закоксованы, даже не проворачиваются. Закоксованы, все в нагаре. Кольца покажу еще раз. Ни в какую сторону не крутится. Самое интересное, что владелец автомобиля не жаловался на расход масла. Коленвал в отличном состоянии, в размере, шейки не задраны. Вот что значит пробег больше 200 тысяч, когда люди не делают раскоксовку. Все в размере. Это радует. Коленвал у нас остается в стандартном размере. Постель распредвал в отличном состоянии. Обратите внимание на вкладыши коренные. Даже видна группа. Натяжитель цепи вылез на процентов 50-60. Покорителя есть выработка. Все будет обновляться. Так, по насосу. Насос желательно под замену. Впускные и выпускные распредвалы в нормальном состоянии. Распредвалы остаются. По ГБЦ сильных отложений нагаров не наблюдается. Как обычно, под ремонт, мойку, фрезеровку. Гидрокомпенсаторы заменим, так как на холодный есть посторонний стук. Установим немецкие. Родные устанавливать смысла нет, ненадолго. Кстати, масло заливали Бардаль. Интервал замены масла каждые 10 тысяч. Владелец автомобиля машину приобрел при пробеге 90 тысяч. Сейчас на данный момент пробег 230. Это видно, что ездили на хорошем масле. Насос будем исходить, если оригинал. Если есть хороший оригинал, то насос у нас пойдет под замену. Также установим форсунки, фрезернем, отмоем. Вроде бы все. Все, составляем список, отправляем клиенту на согласование и начинаем сборку.